Под стук колес в Тюмени сегодня празднуют День железнодорожника. Традиционное мероприятие проходит в одноименном Дворце культуры. На площади перед ДК все желающие могут поучаствовать в развлекательных программах и мастер-классах, тематических фотосессиях и конкурсах. Ну а для детей работают площадки «Страна сказок» и «Удивительные головоломки». И сейчас на прямой связи со студией находится наш коллега Николай Смирнов. Коля, здравствуй. Ну как празднуете? Добрый день, коллеги! Да, праздник у нас здесь в самом разгаре. Официальная часть мероприятия началась еще в 16 часов. Сейчас в зале Дворца культуры «Железнодорожник» собрались работники стальной магистрали, ветераны, а также учащиеся детской железной дороги. В этом году празднество приурочено к 180-летию российских железных дорог. И надо сказать, что Тюмень – один из крупнейших транспортных центров на самой большой магистрали в мире – Транссибе. Здесь в Тюмени сходятся сразу три направления – восток, запад и север. И насколько вот на сегодняшний день востребована профессия железнодорожника, мы спросили у заместителя начальника Свердловской железной дороги по Тюменскому региону Неха Сергея Васильевича. Давайте послушаем, что он нам ответил. Наверное, не зря железные дороги называют артериями промышленности страны и основой промышленности. Потому что без железных дорог, как бы ни развивались наши конкуренты, в хорошем смысле этого слова, авиаторы и автомобилисты, тем не менее железная дорога всегда будет востребована. Люди идут охотно, иногда они ожидают в течение даже не одного месяца, потому что задача перед транспортом, так же как перед любой отраслью промышленности, повышение производительности. У нас бывают ограничения в приеме, но все, кто хотят к нам устроиться, в конечном итоге обучаются, устраиваются. И в основном, не то что в основном, а на 99,99% довольны своей работой. Коллеги, напомню, что сегодня проходит только официальная часть мероприятия. Само же празднование Дня железнодорожника состоится по традиции в первое воскресенье августа, то есть 6 числа. Студия. Спасибо, Николай. Напомним, в Тюмени сегодня официально отметили День железнодорожника.